Вот таким меня напоили напитком. Имбирь, чеснок, лимон, куркума и теплая вода. Теплая, не сильно горячая, но кипяченая. Не сильно горячая, чтобы все полезные вещества сохранились. Это при простуде, при больном горле, при кашле, при нежити, при всем. Оно очень вкусное. Сахара здесь нет, потому что во время болезни сахар категорически запрещен, чтобы микробам не давать еще питание и разводиться. Напиток реально крутой. Чувствую себя, как будто космонавт хоть в космос лети. Очень классный и красивый, и необычный. И пить нужно теплым. Желательно. Будьте здоровы!